Уже є. Добрий Добре. вечір. О, і приємно чути рідну мову. Угу. Е, на кого ви сьогодні полюєте? Е, на нехороших людей, скажімо так. Ну, як сьогодні полювання? А ви знаєте, на початку якось цікаво було: один орк, а другий ніби теж з оркостану, але починає мені цитувати Шевченка. Потім знов ну, орк і... відбитий матюки. Ось наступний mm -hmm. орк кричить, що Крим це Україна. І от таке, знаєте, в мене якийсь когнітивний дисонанс, називається. А що ви собі поставили? Ви Росія віде? була. Ні, ні, зараз стоїть Німеччина. А перед тим була Росія, так. Да. О, а Німеччина, що кажуть? Ви перша. Чесне слово. Так. Да. Добре. Да. Ну тоді не дивуйтеся, що тут буде багатовати. От їх хочеться пошукати, подивитись. В принципі, ну, здогадуюсь. Сьогодні, до речі, вихідний в Німеччині, так що багато людей. О. Е, то, то ті, що приїхали, поприїжджали з Росії або з Казахстану, здебільшого вони не тверезі зараз. Знов ну, чат роліці знайти тверезово, знаєте, це, це теж, скажімо так, от, велике скажімо, свято. Було. Ну, ви ж твереза і я твереза, і навіть на вас підписана. Дякую, це дуже приємно. Дивлюсь час від часу. Зараз ви на стрімі можете, скажімо, зайти і, і там, коментарям вподобайку підтримати. До речі, сьогодні в мене хороший курс. Одна вподобайка 15 хороших росіян. Добре, ну до побачення. Долучайтесь, буду радий вас бачити. Всього доброго. До побачення. Дякую, дякую. Дуже приємно. Слухайте вже. Сьогодні третій підписник. Шановні панство, скільки часу проіснує е, даний Ютуб канал, я не знаю. Боти нас ми, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео, взагалі без цензури, яке YouTube Ютуб стовідсотково би не пропустив. Іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей. Куди пропав, блід? Куди пропав, куди пропав? Україна. Ви Україна? Добрий день. Доброго дня, так, я з України. Добрий вечір уже. А, ну найбуде вечір. да. Слава Україні. Я Героям слава. вас да. Ви класні. Дякую. Да вы разумеете украинскую мову, что не дуже? Ну да, я понимаю, конечно, но ну, не настолько хорошо. Я понимаю, что русский неприятный, но... Ну, вы можете говорить по-украински, если, если, что, я переспрошу. Не, абсолютно, я то есть, как бы тут не, не вижу проблем, я вообще считаю, чем больше языков знаешь, тем лучше. Это... Mm -hmm. И тем более, что русский язык, он не принадлежит только россиянцам. Да, вот, вот давайте вот. с этого. да. Они, у них матюки, вот это их. Тут. Я даже на это наследие не претендую, знаете. Я был, я, у меня была Россия, России, но мне ненадолго хватило, просто нервов не хватает. Вот я включил Украину, немножко отдохнул. Очень приятно, да. Я всегда тоже, когда эти орки надоедают, немного думаю, так надо переключиться куда-то на, скажем, цивилизованных умных ну, людей. Ну, не, не то, что они надоедают, это, это нереально, это, это нереально, Нет, есть адекватно, я ничего не говорю. Мало есть. Но в основном такая хрень. Вы... Я хочу сразу предупредить, вы у меня сейчас на стриме. Да, да, слушал. Да. А, ну и нормально, я с Германии, халепу. Да, нет, кстати, у меня есть, так сказать, подписчики, которые из Германии смотрят. Мы общаемся уже, познакомились уже, скажем так, в частном порядке, общаемся. Поэтому все прекрасно. Как вы оцениваете то, что начали давать разрешение от правительства европейских стран бить по территории уже России? Класс! Пусть почувствуют, как это вообще. А ну, чтобы тоже почувствовали на шкуре, что это такое. Я тоже так думаю, да. думаю, ну, ну, что так. Пусть я, я понимаю, что люди. Ну как люди ни при чем? Они при. при... Естественно, они при том при чем, они выбирали это все. Ну вот, ну, вот как-то так, наверное, пусть... По... Я не хочу сказать, чтобы их убивали, но ну, должны они почувствовать, как чувствует себя Украина. Так, так, дара -дара. Ну, вы знаете, буквально вот вчера мы там с супругой разговаривали, и тоже думали, ну вроде как бы нельзя опускаться на их до их уровня, да, то есть как бы мы вроде как бы выше должны быть прочее. Да. А с другой стороны, они с другого языка не понимают, то есть чтобы им дошло, надо опуститься до их уровня да. в толды, да. и потом только, это сказать, да. им вот дойдет чтобы они потом немножко, как мягко говоря, интересовались, как вот, вот, я смотрю, вот Золкина смотрю, как, как, мы интересуемся политикой. Вот чтобы они интересовались политикой. Да, чтобы они... начали интересоваться политикой, да. да, да я думаю, что Есть, здесь тут... говорю, э... не, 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 не детей Ради Подписчики Бога, я... из Германии спрашивают, с какого города вы, если не секрет. Город Кобленц недалеко. Кобленц. Ну, Кёльн, Кобленц. Кобленц. Ну, может, я не знаю, к сожалению. Ну, я заставят. думаю, кто из Германии сразу знает. Есть такой город Альтенкирхен, недалеко от Коблица. Такой маленький городок, Крайштадт Альтенкирхен. А вы в Германию переехали откуда, если не секрет? С Узбекистана. С Узбекистана. Это еще да. давно? 98-й, 26 лет я в Германии. Ну, уже да. Ностальгия да. не тянет, сказать, как хорошо, скрепы, березки, 9 мая, деды на палке. Нет, да, какие скрепы, врачом, нет. Да, ну там дет, детство, ну там жизнь прошла, мне 40 лет было, когда, ну, да. естественно, тянет вот ну, ностальгия, вот посмотреть, походить, и узбекская кухня, вот такая, такой нигде нету больше, я, я ну, в Германии, кто вот меня смотрит, с подписчиков, мы, я, ну, мы из, ну, во многих местах были, но даже вот многие из Казахстана, я думаю, что я думаю, что это кухня узбекская, казахская Не, ну да, свое время даже много, да, с, с России, из Казахстана, с Узбекистана немцев этнических попережало в Германию. Ну, у да. меня знакомые тоже выехали, это какой был, 91-й год уехали да. со, с ну, России вот, в Германию, да. да, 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 да. Ну, вот. С Сибири много, с Барнаула вот много ребят у нас. Ну и с, с которыми я работал, есть ребята с Сибири. С Бар... Ну вот, Алтай, с Алтая. Есть ребята. Ну, куда настолько не выселяли? Казахстан, Узбекистан, Алтай. Такие вот дела. А вот а у меня еще такой вопрос. Как думаете, почему Шольц, так сказать, задерживает вот, э, Таурса передачу? Сейчас скажу, может, кому-то не понравится. А вас скажу. Вот Шольц, мне кажется, не Меркель. Вот, честно, вот пусть меня простят, вот ваши зрители, Меркель была с яйцами, вот, пусть меня простят. Шольц, мне кажется, немножко... Помягче. Задел, вот, помягче, вот, ну так скажем... Да, не, ну сказать. так при Меркель-то вообще никакой помощи особо в Украине, ну, скажем, такой материальной там не передавалось. Если там не, сейчас да, уже пошли и танки, смысла. и системы ПВО, там и прочее, то за ну, Меркель у нас тогда была тогда только озабоченность и устная поддержка, ну, если честно так. Ну, вот тогда вот. никто ничего не давал, не только Германия тогда вообще ничего, никто ну, ничего не давал. Да, если честно быть, да, никто-то там... Да. А вот когда все началось, когда все началось, ну не знаю, я не знаю, хочется, чтобы больше вам давали, чтобы вы наконец уже. Вы знаете, я думаю, вот у России большой потенциал, да, но вот, вот они, они как не как у них они как у них они чувствуют потери. У них людской резерв такой огромный, блин. И что-то они там производят, а Украина, видите, все-таки страна маленькая, и вы не так уж много производите, я имею в виду оружие. Ну так сейчас его производить вообще сложно, потому что в принципе простреливается вся территория. Тут, ну построим mm -hmm. завод хорошо, и вот завтра пролетели, разбомбили. То есть, скажем, такого смысла на сегодняшний день какое-то производство ставить mm -hmm. надо сейчас либо где-то в... далеко mm -hmm. прятать его глубоко, либо где-то в горах, а mm -hmm. лучше, ну временно пока бы на территории, конечно, Евросоюза страна-то где-то бы размещать, то ну, Это было бы еще, оптимально. Нереально строить. Сейчас вам не до не до заводов. Так ну, опять-таки, да. Сейчас, Сейчас вам не надо не выжить. Быть. Вот честно выжить надо. Да выживем. Знаете, как говорится? Конечно, так. я не сомневаюсь. Российская не империя прекратила существование, Советский Союз прекратил существование, И Россия прекратит, а, с... а Украина Сколько была, ли... есть и будет. То есть. Вот. Да. Ну да. и все вот эти вот эти все. Как вот эти режимы, они все терпели крах. Все. И все, потерпели. да. Когда-то. Ну вот жалко, что кровь. Кровь, Тут кровь, вот кровь. да. А еще как Начну. думаете, чего, смотрите, которых вот много людей, которые повыезжали там с той же России, из Казахстана, приехали в Германию, вроде как бы, но их вот прет вот это вот с дедами на палках, 9 мая, ей Европа и так далее. Чем вот обусловлено это, вот это поведение? Это, это телевизор. Вот что в России работает вот, перфект, вот, это, это пропаганда. Геббельс отдыхает. Ну, вот, тогда. так. вот у всех русская, вот ну, у нас русская, но мы это не смотрим. Вы знаете, тут каждый ищет, каждый находит то, что хочет найти, вот так я скажу. Слышит то, что хочет слышать. Я вообще не понимаю вот этих людей, которые здесь живут, не знаю, жопа в тепле, и пути из топят за Путина. И за Путина, да. Это если, вообще непонятно. Если там было говоришь? так вот хорошо, так почему бы не вернуться, да? Если был О, там так было ну, плохо, что ты да. был был вынужден бросить и уехать, то зачем тогда топить опять за Путина этого? А, ну да, то есть. У нас да. говорят билет банк, Банхов Руслан. Это билет вокзал России. Ну как-то. Ну я да, я вас понял да. Чемодан а, вокзал России как он называется? Ну, О, вот типа такого да, генал. да. да, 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 да. Я тоже не понимаю, у меня арбуз коллеги, ну вот с кем я работал, у нас прям до скандалов. Я не скажу, что все, но, но очень много, которые топят за Путина. Я не понимаю. Ну неужели нельзя взять мышку? Вот ну, немножко, ну не телевизор, ну посмотри немножко. Нет, он будет сидеть в телевизоре, жить с телевизором. И вот это вот поколение, вот это, 60, вот как я, да. Вот это вообще страшно. Это, это прям вот телевизор. Молодежь немножко по-другому, а вообще молодежь еще юнее. они им вообще дала почему Ну понятное дело, да. А вот старики вот как я, это что? Так там они что не помнят, как, когда они уезжали, что там творилось, это в конце 90-х? Им здесь скучно, вот у них здесь все хорошо, пенсия живут так, и вот телевизор и вот он. Вот есть есть минутка, вот я мне армейский коллега, ну вот я напарник работали мы. Ну, я за рулем, он сидит рядом, слушает русское радио. Ну, вот, ну, русское радио. И там вот это, месяц октябрь, тепло, мы в футболках. И Россия передает, что в Германии дети учатся, сидят в классе в куртках. А, Европа замерзает, я понял, без да, российского да, да, газа. Да, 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 он да, мне да. Говорит, смотри, говорит, у нас, говорит, в куртках. Я на нее так смотрю, я говорю, а у его дочки в четвертом классе. Я говорю, у тебя дочка в четвертом классе, да. Я говорю, она в куртке сидит? Нет, ты что?» Я говорю, что ты мне заливаешь? Он, знаешь, мне говорит, смотри, что говорят, говорит. Ну да. Жесть. Я охренел, ну, ну там, это что такое вообще? Люди, дочка у него учится в школе, сидит чуть, чуть не голая, ну, в смысле, в футболке. В ну, детстве. я понял, да, да. Ну. Да, и он мне, вот, он мне говорит, смотри, как мы замерзаем. Он замерзает. Это что вообще такое? Я вообще... Ну вот это, ну вот, вот наверное, так люди, вот, наверное, так человек устроен, наверное. Наверное, так устроен. Я не знаю, как. У нас много с Украины. Вот у нас в городке очень много с Украины. Я с ними работаю. Кстати, они классно работают. И они сразу на... Вот кто вот, вот если есть немецкие подписчики, ну, то из Германии, они сразу стоят на учете в Арбайдсамке, ну не понимает. Их сразу стоят на учет потому что они востребованы. Они работают. Они работают. Есть много, есть какие-то нюансы. Есть. есть, нет, тут ясно, да, спорить не будем. Я, да, здесь, есть... я, не, я сам не видел, но я тоже в Ютубе смотрю. Вижу, как что-то там проскочило, там придурок какой-то, то там. Наверное, это есть. Я не скажу, что нету. Но в основной массе люди работают. И они стараются, они работают. Я не знаю, как это для вас. Я понимаю, что они от вас убежали. Тоже к вам, У вас, наверное, тоже к ним вопросы какие-то есть. Не, абсолютно. Но. Тут это, понимаете, да? личное да? решение каждого да. человека осуждать или когда говорить, я не имею права по большому счету. Да. Ну, это, ну хорошо а, то что. Ну э... у меня, у меня, у нас у нас вот я работал раз, два, три, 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 четыре. Кстати, вот работают вот украинцы, да, с Украины. И вот ребята вот с, с той же, например, Сибири. Нормально работают. Вообще вопросов нет. Ни одного конфликта вообще. А как телевизор начинаете? А что такое? <laughs> вот я ездил по многим бауштелям, ну, по стройкам. Очень, сейчас очень много с Украины ребят попадается, которые работают. Очень много. Молдаване, украинцы. Ну, Германия вообще везде на стройках. все из, Ну, видите, скажем так, украинцы, они идут и работают. Это же не эти бармалеи, которые сидят на пособиях в основной нет, массе. Нет, нет, нет. Они Поприевны. работают. Во, ну, вообще да. вопрос, они Социализируются работает? и и работают, и. Конечно, к сожалению, безусловно. я даже вот понимаю, что большая часть, наверное, не вернется, уже останутся, а сядут. потому опять бросать и опять все начинать сначала ну, тяжело. И... Я думаю, да, Ну, но есть, ну, есть много, которые хотят вернуться. Не, без есть, смерть. безусловно, есть, которые хотят вернуться, да. Тут. Есть, есть. Вы, вы, в принципе, они там неплохо жили. вот так получилось. Вот. И будем надеяться, когда все-таки, знаете, после победы начнется. Отстраивание Украины, я думаю, тоже будет да какой-то, наверное, план марша, маршала будет какой-то план, что-то будет придумано, это, это да. вот, то, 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 то есть будет работа, мы будут хорошие вернуться. заработки и, возможно, что даже и большая часть вернется, то есть это однозначно. Я думаю, что, ну, я думаю, что больше, большая часть, ну, больше, большая часть вернется назад. Единственное, хочу сказать, вот у нас тише! очень много детей с Украины, класс. Вот ну, ну украинки, красавицы, конечно, я ничего не говорю. Все хорошо. Они. Я просто хочу, чтобы вы за них не переживали. Они, дети учатся в садике, все хорошо. Женщины, ну, кто работает, ну, кто как, по-разному. Мужики практически все работают. Практически все. все. Ну, у кого детей много. Обычно вот по трое детей смотришь, столько детишек. Радует очень, классно, вот по улице бегают. Ну, вот идешь. Ну, вот и дети, эти шпильплац, эти детские площадки. Детские площадки. Да, да, вот. И столько детей. Русская речь, вот эта украинская речь. Это радует. Классно. Не, ну, когда дети смеются, да, это всегда хорошо. Приятно. Да, это классно, это классно. Так что все хорошо. Вы переможете это сто пудов. Нет, да тут даже сомнений нет. Да, Я думаю, я прям за вас полагаю. Ну, по-разному. Вот у меня брат вот сегодня был. Он тоже прям... Про украинец, Ну, mm -hmm. не надо быть про украинцев, просто надо мозги включать. И просто смотреть. Не надо быть украинцем mm -hmm. или за... Абсолютно. Да, вот просто ты смотри, что творится, и делай выводы. Все. Ну и после победы, конечно, с братом приедет к нам в Украину, посмотрим, может где-то встретимся. Когда О, очень хочется. А, кстати, у меня у жены сестра живет в Умане, Черкасского область, да? да. У меня жена, э, фу, жены сестра там живет. Ну, Когда-то она вышла замуж за прапорщика, в Союзе еще, переехала в Украину. Да, там живет Умань. Умань Иногда у меня. тоже прилетает, ну прилетало тоже. Да, наверное, такого города нет, который бы не пролетало, поэтому туда. Ну, ну, в вот, в, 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 в девятиэтажку прилетела. Ну, несколько месяцев назад. Да-да, ну, было, было. Она тоже, она вся такая. Ну, у меня ма... это жена, мать. <связывается> жена разговаривает <связывается> с ней постоянно по WhatsApp. У. Ну, слушай, она уже ну, переживает за детей, естественно, бегает по тревога, бегает Иногда, говорит, по несколько раз за ночь они бегают. Ну, в убежище, я понял, да. Да, да, да. А молодежь уже, говорит, уже просто плюет и не спускается. Уже надоело просто так. Я все Труд. понимаю, как вам трудно, все понимаю. Ну, хочется... Я не знаю, как, я, что от меня зависит. Вот болею, вот... Мы помогаем, естественно. Нет, все Вон, приглашаю, подписывайтесь на мой канал, может, быть. Будет момент, время, желание, возможность. Нет, Леха, окей, спасибо, Это окей, YouTube канал, окей. да. Я понял, спасибо огромное. Конечно, я подпишусь, естественно. Ну, вот. это, да, да. да проводим стримы, собираемся, знаете, посмотреть, походите там по. Ну, вы поняли, не хочу ругаться, пойти, по, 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 это сказать, поняли. Москве, скажем так, потому что называть их Россией не хочу. Да, я, я, я. Москве, конечно, Москве. Ну вот. Ну, это а отдельная же... тема. Это, это диагноз. Это да, скорее всего, да. Хотя, если не знаю, помните, где-то это был где-то, наверное, 15 или 16-й, вот какая-то семья из Германии решила переехать в Россию. Есть, даже сейчас едут. А потом они приехали туда, что-то там недельку пожили. Это Омская область, куда-то их заперли там. Какая-то такая, что вообще же капец. И через неделю забрал всю семью и уехал обратно в Германию. Да, но понимаете, что с помпой показывают, как они приехали, как они убежали, это уже не показывает. Это уже не показывает, да. Это сколько семей. И что, так вот действительно верят в ту пропаганду, что в России так вот хорошо, все бросают в Германии полностью и вывозят детей? Там, как показали, тех детей, там какая-то многодетная семья, не знаю, там человек 6 или семь детей. Понял, я понял, я это тоже смотрел. Смотрели, я, да? да. И, я смотрю, он да, привез да. этих детей в эту избу сибирскую. Это те смотрят, да, да, куда да, да, ты да, нас да, привез? Без работы ходят, в деревне без работы, а потом упаковал опять вверх. Да, про это не говорили ничего. Это ужас, конечно, как пропаганда работает, да, ну. Не ужас, она хорошо работает у ну, не зря, когда этот Путин же называл, по-моему, назвал гениальным человеком. На встрече... ну, Девис, да, гениально, он курит mm -hmm. нервно. <laughs> так, Дмитрий Украин. Я запомнил, я обязательно, я, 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 задам, посмотрю. Я с вашего разрешения, так сказать, и наши разговоры у себя на канале, ну... Да ради бога, я ничего не Вы боюсь. слава Украине. Героям слава. <laughs> я... просто я, я не скажу, я вот вот иногда вот я выхожу на Россию и говорю, как вы относитесь к русским? Вот этот вопрос. Да нормально я отношусь к русским. Мне вопросов много вот вашей верхушки и то, что вы. Ну это я не знаю, как говорится. Опять-таки, а верх... верхушку кто выбрал? А в окопах они. кто сидит? Они. Добровольно идут. Они, они. А когда да, включаешь, да, да, да. знаете, очень много таких, чтобы о а вас вообще не должно существовать, Украины никогда не было, и, и, ну и дальше, так сказать, это все Но по это методичке. Билет, это, ну, то есть. Это, это люди недалекие, это которые... Ну, не вот телевизор, телевизор. Не. Телевизор. Поэтому... Возможно, еще какие-то вопросы есть? Нет, я просто вам желаю удачи, чтобы чтоб все после закончилось. Спасибо Вы большое мы с нами, мы с вами. Все вы. ну, и большое залпочечки. спасибо вам за поддержку, что и помогаете, принимаете, скажем, людей с Украины беженцев и помогаете вот, вооруженным вот это наша, силам Украины. Наши власти вот, ну, спасибо им, вот, вот как-то вот так мы ее выбирали. Ну. Будем Всего доброго, да? Всего хорошего. Слава слава Украине, вы переможете. Сто процентов, всего доброго, всего наилучшего. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжообсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. Наявності як чисті сорти найкращих, бразильської, колумбійської та з інших країн зерна Арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, які ви дивитесь на даний момент. поддержим наших производителей до вкусной кавы. А что там, что там стало? то, что показал? Ну, не Ну вы что-то там говорите, кто-то там что-то показал кому-то. Нет, не, не, никто ничего не показал, просто слушаю. Ага, кажи. За слова надо отвечать. Ты отвечаешь за слова? За чьи? Твои? Нет, вообще. За свои. За свои? Ну як як? Як? а как же. Слово нужно поддерживать, а как же. А что такое, как же? Ну я як, Google Translate тобі в допомогу. Що, чим я ти можу допомогти? За Мойву? Ти кого то моєш там? Я кажу Google Translate тобі мой в допомогу. А, Мойва рыба. ну, це риба? Ти рибак? Бачите, шановне панські, от перше ватнічки. З Франкфурта, да, ти, по-моєму, на щастя. З Франкфурта? Ну Нема. почти. Ну майже, да. Слух, а Скажи мені, чим тебе Україна образила? Подписись. За кого? Україна, За чим, чим тебе образила? Я тя їх фаштеригни. Ну буває, що зробиш. А чого ти, чого ти до, до Росії не повертаєшся? З Звідки ти приїхав з Росії? Бесто нації, без ту нації. Звідки ти приїхав? Вас? Знаєш, куди пішов русский воєнний корабль? О, якийсь Ніколас Кейч там, слухайте. Нічого собі. Ничего це. <реш> <реш> Я пашусь, як нахилі, виступається. Ну що, кажу, знаєш, куди пішов руский войний корабль? Він пішов <реш> нахрен. <реш> от ти йдеш за ним. Ну. О. А ви казали, що немає. Причому так от аж моментально. Здравствуйте. Добрий вечір. Як ваші діла? Ну, дякуючи Збройним силам України. Тримаемся. Mm, понял. Чем тут занимаетесь, что общаетесь? Спілкуемся про российско-украинскую войну. А, -а, а, тема не кончается, да? На превеликий жаль, так, да. Mm, понятно. Ну, и... Не почув еще раз, пожалуйста. Что нового говорю? А, ну вот Швеция передает такие хорошие разведывательные, БТРы передают. Німеччина передає там додаткові системы ППО. Будем знищувати этих цих российских. російських. А вы откуда сами? С Киева. Прямо с города? Прям прям с міста Киева так. Окей. А вы звідки? Из Будете... Германии. А місто? Констанс. Констанс. На продукі жаль нечого такого. Ну. ну посмотрите там самый юг. После разговора подивлюсь. Okay. Да. Границы Швейцарии. Ага. Пробыв за то не зрозумів. А вы, как ставитесь до цієї, вот, скажем так, агрессивных действий России против Украины? Ну про войну скажу плохо. Война всегда. Ну что тут говорить? Ну надо, значит, кому-то так было. Кто-то решил так, значит, так надо. Ну кто так вырешил там? Путин, получается, вырешил. Прави... Да? Правительство решило так, наверное. Народ решил. Ну, не знаю. Ну, тобто, ви не засуджуєте то, що Росія напала на Україну. Тяжелый такой вопрос. Не знаю. Правильно, неправильно. Не знаю. Тут много можна зараз дискутировать об этом. Долго. Довго. Ну, давайте спробуємо. Ну, давайте, вот ви скажімо, не, не знаєте, правильно, неправильно. Обґрунтуйте, будь ласка, тоді навіщо вона робила? От. З яких причин я, нападати ну, на Україну? Ну, я скажу так, що Україну А их что да, можно да, без матюки? Слушай, я специально ну, с России над... перек... переключился на немецчину. Украину надурили. Кто? Украину надурили. Ну, такие так вот, ну, предметно, кто надурил, в ну, каком питании и так далее. Ну, Запад подставил ее, разменная монетой стала. Она так, в чем Все. это выражалось? Между, между Россией и Западом просто конфликт идет не Украина с Россией, я так считаю, а конфликт идет А в чем геополит... представлено? Геополитически между Россией. Соединенными Штатами, там, ну, всем нато блоком так скажем. А кто терпит Украина просто конкретно? была удобная, удобная, удобная территория, удобно подготовили, долго держали, долго терпели. Кто что терпил? Никакой ну, конкретики. Россия шо, долго терпела. Что она терпила лет. долго? Переговоры же были всякие, там, как вы знаете. Что она терпела в 8 роков, якщо она в 2014 году напала на Украину? Да. Да. Ну, с момента аннексии Крыма, оккупации. Прям напало. Прям напало. А є такі свідки, є, що вона напало. А навіть заява Путіна самого. Прям сказав, що я напав да. на. Так, на... да, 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 Забрали, да, Крим в Україну, Да. Що це були його Збройні Сили, Да. Це можете знайти. А вони там були завжди. Всіг... ви знаєте, ну, вони там 100 сто лет стояли, ви... стояли. Я вам відкрив страшну таємницю. Севастополь його... стояло більше сто лет. Згідно тієї угоди, на яку зараз спираєтесь, вони не мали права виходити за межі військових частин. Угу. Угу. Напало прям. Да да. А то что народ не хотел. Який народ? Крымский. Шо? Крымский народ что не хотел? Ну не согласился с, с, с политикой Киева, с переворотом. Я, я переворота не было. А что это было? А депу был переворот. Короче, бать давай, ты что-то переел или перепил или перенюхал. <laughs> Друзі, хочемо подякувати вам, а саме підписникам ютуб каналу Дмитро Юкрейн за надані нам дрони Камікадзе, які допомагають нам нищити сьогодні. І будемо вдячні, якщо ви долучитеся до зборів на ці дрони подальшому. Перемога буде за нами. Слава Україні!